Всех приветствую! Сегодня у нашего камина известный пензенский астролог Татьяна Федоровская. Здравствуйте. Татьяна, трудно даже представить в наше время, что кто-то не верит в астрологию. Например, когда мне кто-то говорит, заявляет, астрология – это ерунда, я знаешь, что говорю? Такому человеку говорю, если ты считаешь себя умнее всего человечества, то, конечно. А говорю так потому, что знаю, что астрология, в общем-то, древняя наука. Или протонаука, или инструмент, которым люди пользовались. Я не знаю, как правильно сказать. Не наука, наверное, все-таки. Но это мы попозже займемся. Когда возникла астрология и как она развивалась? Вкратце. Астрология действительно очень древняя наука, она вообще элитарная наука, то есть она не всем дано ее изучать, это во-первых. Во-вторых, пользовались услугами астрологов исключительно люди богатые, при власти, так сказать. И, собственно говоря, только в наши дни она вышла в массы. И можно что-то почитать, и что-то изучить, и сколько? Я посмотрела несколько источников. В одном источнике говорится, что астрология возникла во II веке до нашей эры, а в другом источнике говорится, что в V веке до нашей эры. Ты как думаешь? Я думаю, что астрология вообще пришла к нам из Атлантиды. То есть атлантийские какие-то корни, они однозначно есть. Единственное, что Атлантида, люди из Атлантиды, они расселились по всем континентам, каждый принес что-то свое, и этих астрологий очень много. Есть индийская астрология, есть китайская астрология, есть западная астрология, есть астрология даже русская, то есть древнеславянская, будем так говорить. Конечно. Будет год, знаешь, какой по древнеславянской традиции, этот год? Забыла. Год лося. Год лося. Да. Темный лось. Вот какой год. А по астрологии западной это какой-то опять дракон? Да, зеленый дракон. Нет, это не западная, а восточная астрология. Извините. Это знаки зодиака у нас западная. В процессе разговора мы, наверное, разберемся. Сегодня трудно представить без астрологии. Это настолько востребовано. А уж перед Новым годом, я не знаю, кто не интересуется. Хотя отдельно взятая страна большая могла жить без астрологии очень долго. Я про наш Советский Союз. Я не могу вспомнить, чтобы мы в нашем детстве, в нашей юности интересовались какими-то прогнозами, кроме прогноза погоды. Вообще не было в советское время астрологии. Может быть, я просто не мой сон, так сказать. Я думаю, что об этом просто не говорили. Астрология, она была всегда. И астрологи тоже были всегда. Единственное, я еще раз повторюсь, что астрология наука – это действительно наука, и она элитарная. То есть занимались астрологией люди с академическим, так сказать, образованием, имеющие возможность переводить иностранные тексты, потому что действительно у нас в России по астрологии ничего не печаталось, ничего не издавалось и не выпускалось. И даже основатель советской, так сказать, астрологии, граф Вронский, Сергей Вронский, он же учился тоже в Германии в 40-е годы. И он очень много работал на Рейх. Потом каким-то образом он попал в Россию. Вообще фигура легендарная, и я считаю, что она ждет своего режиссера, чтобы поставить целый фильм по этой необыкновенной, так сказать, личности. Сочетание граф и советский астролог, конечно уже. То есть он до революции был графом, а потом он стал... Он родился в дворянской семье.
дворянскую семью, естественно, 20-е годы он чудом, тогда-то, конечно, он чудом астрология избежал, так сказать, общей участи своей семьи. Вот, и воспитанием его занималась бабушка. А у бабушки были неординарные способности, эзотерические. Она ему передала все свои познания. Вот. И когда он оказался в Германии и поступил там в медицинский сначала, он к тому уже времени знал 13 языков. Господи, ну про Советский Союз давай. И что, когда он приехал в Советский Союз? Ну, наверное, уже вот после окончания войны. И он начал консультировать сначала Сталина, потом Хрущева. Очень много и консультировал, и лечил Брежнева. Единственное, что вот эти все материалы, они засекречены КГБ, и там, где правда, где вымысел, сейчас это очень сложно прояснить, но тем не менее в 1983 году он, пользуясь, так сказать, своим привилегированным положением, потому что КГБ его выделяло, так сказать, и не раз к нему обращалась за помощью, значит, он организовал астрологические курсы. В каком году? 1983 год. Это Советский Союз, это... Значит, все-таки было. Но, правильно ты говоришь, это какая-то элитарная была, вот, ты все-таки говоришь наука, ну пусть будет наука, да. Но что произошло в 90-е годы, когда открылись все, так сказать, тайны и политики, и личной жизни наших вождей, всего, и всего прочего, и в том числе, конечно, пришла к нам астрология. Я очень хорошо помню это время, и ты, наверное, его помнишь благодаря тому, что к нам вдруг понаехали в Пензу всякие разные психологи с современными, популярными, конечно, теориями и практиками психологическими. И мы с удовольствием, ну, во всяком случае, вот мой круг людей, да и полно людей приходило к ним на семинары. Это было неизвестно и востребовано. Да, потому что это как бы эзотерические науки вдруг к нам, вот прям пришли в гости к нам. И я помню, доходило, конечно, до смешного. Даже к нам приезжал американец Вернон Вульф, я помню, и привозил он такую вот психотехнику, которая называлась холодинамика. Техника, которая с помощью образов мы должны были освобождаться от своих проблем, ну, на ментальном уровне работать. Никогда не забуду, захожу к своей подружке, она по телефону говорит с еще одной нашей подружкой. У тебя болит голова-то? Да. Представь головную боль в образе. Как ты ее представляешь? Шапочка? Пошли шапочке любовь. Спроси шапочку, чему она хочет тебя научить. Прости шапочку. Во что она превратилась? В облачко? Пошли облачку любовь. Но это я, конечно, и работала. В то время, как ты мне рассказываешь, вот если честно, я была на Украине. Ага, а уже астрологией это занималась в то время? Я с астрологией познакомилась там, на Украине, благодаря тому, что была обширная библиотека, и я оттуда таскала журналы. Но это были те же вот уже 90-е годы, когда… Это были 90-е годы. Тогда был такой очень популярный журнал «Наука и религия». И там были, значит, объявления о том, что набираются в группы обучаться астрологии. Я начинала учиться у Глобы, первый курс закончила. Потом выставила свое объявление Высшей школы астрологии в Москве, и я перешла туда. Если честно, я ее окончила, и я им очень благодарна. Они мне дали базу, ту базу, которая необходима любому астрологу. Я у него училась всего один Шестопалова. Вот. И вот я почему, собственно говоря, заострила на Павле Глобе и на Шестопалове. Дело в том, что Павел Глоба создал свою школу авестийской астрологии, а Шестопалов свою академию, астрологическую академию в Санкт-Петербурге.
Но все, ты уже стала астрологом, приехала в Пензу. В каком Нет, году? в Пензу я приехала в 93-м. Я буквально сбежала с Украины от этой разрухи. Она уже тогда началась, кстати говоря. Вот, и как бы вот это вот все подвигло меня к дальнейшему изучению астрологии и всему прочему. То есть там был толчок, а уже заканчивал-то я здесь. Астрологи имеют специализации. Кто-то по медицине специализируется, кто-то политику, кто-то консультирует предпринимателей. Какая у тебя специализация? Я считаю, что все-таки я держусь формул Шестопалова, вот научный, так сказать, подход к астрологии. Вот, и я знаю, как работают эти формулы, и они действительно помогают. Вот, если честно, вот прям вот недавно приходила женщина, я ее спрашиваю, я говорю, что у вас с глазами? Да вот плохо вижу, вот думаю, может быть, пойти к врачу. Я говорю, да немедленно надо идти к врачу, у вас складывается нехорошая формула болезни глаз. То есть звезды тебе сказали? Это не звезды сказали, это сказали формулы, которые складываются благодаря взаимодействию звезд. Ну, все равно звезды. Вот. То есть это расчет, и это очень точная наука. То есть астрология, ну, сейчас все говорят и пытаются объяснить, что астрология – это не предсказание, это подсказка, это вот направление Это действительно направление. Как-то пришла молодая особа со своим братом, а он что-то где-то в последнем классе, ну, в общем, выпускной класс. Вот не учится лентяй, тыры-пыры. Он сидит, молчит. Я говорю, а я вижу у него огромный потенциал будущего руководителя. Причем вплоть до руководителя, избираемого в Думу, допустим. В принципе. Вот. Ну, естественно, там есть и аспекты лени, и все такое прочее. Я ему говорю, вот есть конфигурация, где ты, мягко говоря, можешь закончить бомжом, то есть никем. Вот. И есть конфигурация, которая даст тебе быть кем-то в этом мире. Ты будешь иметь все. Вот, благодаря своим умениям. Вот, значит, там сестра, значит, чего-то. Вот, ты не учишься и ничего не хочешь. Тот, значит, сидел на нее, смотрел. Че это я не хочу? Я хочу, я буду. Понимаете, нужно поставить перед человеком морковку, по большому счету повесить. То есть вот она, морковка, вот за ней иди, и достигнешь цели. Я знаю, что, ну, сравнительно, несколько лет назад вы вот вышли замуж второй раз, у вас образовалась любовь. А вы видели по прогнозу, что это будет в вашей судьбе? Или это как снег на голову? Нет, это я видела. Это я готовилась. Правда? Да. Я знал, что вот именно где-то в районе 48 будет любовь, которая действительно приведет к длительным отношениям. Вот. А как готовиться к такому событию? Опять же, знать свой гороскоп. Вот. И мало того, он жил в той местности, где проходит моя линия любви. И, собственно говоря, там, где человек оказывается вот на этой линии, он всегда оказывается очень востребованным. Недавно ко мне обращалась одна молодая девушка, она имела, она живет не в Пензе, она из другого региона, вот, свой ногтевой бизнес. Небольшой ногтевой. Там, где она жила, шел ни шатка, ни валка бизнес. И у нее сработала интуиция, она решила поехать не в Москву, а в Санкт-Петербург. И говорит, я, как попала на другую планету. Все мной интересуются, все меня приглашают, я такая оказалась востребованная. Я когда посмотрела, она попала на свою
линию Венеры, то есть она там востребована. То есть вы можете дать совет, что смените место жительства, Однозначно. и вот там-то будет вам хорошо. Однозначно. А мне надо в Италию поехать. Говорят, там так ценят высоких женщин. И говорят, что вот даже страшненькая женщина, если она высокая, она уже считается красавицей. Я вот без гороскопа знаю. Но не еду пока. Сейчас и на это расскажу байку. давай. Обратилась ко мне одна женщина, говорит, я с ним давно уже расстался, с итальянцем этим. Вдруг он опять нарисовался и приглашает продолжить отношения. А я посмотрела, я говорю, у вас конфликтные отношения, и, скорее всего, вы не будете с ним счастливы. Да, говорит, мы с ним и расстались, в общем-то, из-за того, что он все время ко мне придирался. Понимаете, какое дело? Наши российские женщины не знают западного этикета, ну, в большинстве случаев. Я не хочу сказать, что все, но большинство. То есть я, например, тоже бы, если мне положили тарелку, поставили там приборов целой кучу, и чтобы вот знать, какая вилочка, какое чего взять, это... Ну, тут даже звезды не помогут. Здесь Ладно, не помогут. Нет, в Италию не едем, давай говорить про Россию. Кстати, о пользе астрологии. Вот однажды вы мне очень помогли. У меня, вы знаете, дочка, она лев по гороскопу. И она, когда пошла в 1 класс, во 2, она совершенно не давала мне проверять уроки. Например, выхватывала у меня тетрадь и кричала: «Учитель интересует мои знания, не твои». И тогда я к вам обратилась, и вы составили наши гороскопы, и вы сказали, что ни в коем случае, она лев, ни в коем случае нельзя львенка заставлять под какой-то контроль брать. И я тогда еще вас просила сделать материал для газет, потому что это очень важно. Как часто родители, не зная, не берут во внимание особенности своих детей и заставляют их следовать общим правилам. Часто такое бывает, что... Часто. У меня вообще складывается впечатление, что родители своих детей не знают. Ребенок у них как неведомая зверюшка. Когда им рассказываешь про его ребенка, они говорят, это не может быть, это не мой ребенок. Вот кому надо гороскопы делать, да? Отправляешь ребенка в 1 класс, пойди к астрологу и узнай, как будет учиться. Я думаю, что те, кто нас слушают сейчас, думают, ну что ж они все бла-бла-бла-бла. Да пусть уже скажет астролог, что нас ждет в 2024 году. Ой, 2024 год – это прям вот уникальный год, когда повезет всем. Ну, Татьяна, трудно в это поверить, исходя из нашей политической обстановки. Как говорится, если вы не пьете, значит, вы не следите за обстановкой политической. Я только одно хочу сказать. Или вы астролог. Да. Одно из двух. Нет, я хочу просто сказать следующее, что Юпитер же у нас отвечает за состояние счастья, за финансы, за все в нашем гороскопе. А Юпитер царит в этом году, в 24-м, он да? всегда царит. Просто он царит в разных знаках. И вот он будет полгода в Тельце, а полгода в Близнецах. А что лучше? Вот. И хочу сказать, когда он полгода в Тельце будет, то повезет всем земным и водным знакам, ну и всем будет хорошо. А когда он будет в Тельце? Какая людям конкретно? В первой половине года? В первой половине года. Значит, в первой половине года повезет всем знакам земли и воды. Так. А вторая половина года повезет тем, кто воздух и огонь. Вот. А еще больше повезет Тельцам и Близнецам. Те самые счастливые знаки в этом году? Да, самые счастливые знаки, потому что Юпитер идет по этим знакам. Понятно. Вот. И поэтому самые счастливые знаки. Ну а для Пензы я хочу только одно сказать. Подождите, пожалуйста, я хочу предварить сказать, что Татьяна один из немногих астрологов, который всегда делает прогноз для Пензы и для нашего региона. Я заглянула в интернет и посмотрела, как называется астрология,
которая определяет влияние планет на страны, города, нации. Это называется мунданная Астрология. астрология. Да, она не могла, но это же прелесть. Вы специалист мунданной астрологии. Ну, это рассказывайте. громко сказано. Вот, но однозначно я тоже интересуюсь такими вещами, тем более, что я как бы составила гороскоп Пензы, вот, и неоднократно убеждалась в том, что он и работает. Вот, и, значит, вот в этом году очень сильно будет заполнено 4-е поле дома и семьи нашего региона. То есть это говорит о том, что очень востребовано будет все, что связано с домом и семьей, то есть это будет и строительство развиваться дальше, согласно плану нашего губернатора. Он, так сказать, следит за тем, чтобы не только город развивался, это и в области будет. Это прям планеты говорят об этом? Да, это, об этом говорят планеты. Значит, вы смотрите и гороскопы лидеров, да, региональных? Я его гороскоп не смотрела особо и не делала. Я его рассматривала в контексте к нашему городу, к нашему региону. Понятно. Вот. Потому что лезть в чужую карму как бы неэтично. Так что значит, у нас что, и, может быть, демография улучшится? Скорее всего, да. Вот в счастливых семьях рождаются счастливые дети. Слушай, ну какое счастье! Я, видимо, какой-то скептицизм на меня напал. Я что-то не вижу особых. Так, ну хорошо. Значит, Пенза ждет благоденствия дальше. Что я еще? только одно хочу сказать. Дело в том, что вот история, она развивается не вот сиюминутно. То есть вот сегодня родились дети, а завтра уже регион на первом месте. Этого такого не бывает. Ну, То есть понятно. это в любом случае долгоиграющая историческая позиция. Это, во-первых. Во-вторых, точка Парс Фортуны в этом году попадает в 10-е поле администрации города Пензы. То есть здесь можно ожидать того, что появятся новые, энергичные, молодые управленцы. Вот. Я не хочу сказать, что это будет смена власти, это просто будет вливание новых мозгов в управление Пензы. Вот. Естественно, если это будет все мудро, активно, деятельно, то наш регион, скорее всего, будет выходить на лидирующие позиции. По каким показателям? По каким показателям? Ну, 4-е поле у нас связано с промышленностью, с сельским хозяйством. Ну, текстильной промышленности у нас нет. Вот, поэтому... Ну, ура! Тем более, что это движение, оно уже идет. Оно идет благодаря нашему губернатору же, опять же. Вот, то есть он же участвует во всем этом. У нас новые школы появляются, у нас появляется новая инфраструктура. Медленно, я не хочу сказать, что это вот прям вот ура, у нас все засветилось, да? Но этот год он будет способствовать продолжению всему этому. Вот. Поэтому здесь для Пензы я хотела бы просто дать вот этот вот положительный толчок для того, чтобы это продолжалось и развивалось. И самое главное, что очень многое будет зависеть от нас, простых жителей. А что делать-то надо? Вот что я могу сделать? Как чего? Что, пойти на стройку? Зачем? Подмести возле подъезда хотя бы. То есть про самоуправление. Ну да. Татьяна, да вам надо просто работать в правительстве, по-моему. Вы там прекрасно бы морковку бы вешали, и все бы за этой морковкой. И у нас мы бы процветали. Хотя, наверное, как от астролога от вас будет больше пользы. Ладно, оставайтесь на своем я месте. надеюсь на это. А вот, Татьяна, я читала ваши прогнозы для знаков зодиаков. И не один год я читаю, потому что мы сотрудничали, и вы делали прекрасные гороскопы. Но я заметила, что
Уж очень вот у вас прогнозы все такие вот позитивные для всех знаков. И самое страшное, вот что вы можете сказать в прогнозе какого-нибудь льва или там, обратите внимание на свое здоровье. Или там, например, у весов напряженная ситуация может возникнуть с финансами. Скажите, вы такой оптимист или вы специально делаете такие вот только позитивные, избегая негативного? Ну, дело в том, что А вот выкручиваетесь, да. Я не выкручиваюсь. Астролог, он накладывает на свою астрологию свой темперамент. Я же стрелец, а стрельцы, они все оптимисты. Да? Да. Ну нет, это получается, вы соперничаете с планетами, с зодиаками. Нет, дело в том, что негативный прогноз – это настолько личное. Вот. И иногда бывает, действительно, человек приходит, а у него очень негативный прогноз на год. И когда начинаешь разбираться, то он влез в кредиты, и у него вот такой очень тяжелый год, он много работает, деньги отдает, то есть у него нет возможности просто расслабиться, отдохнуть, куда-то съездить, что-то сделать. Вот. Либо родственники болеют, человек все время находится в этих вещах. И тогда вы пропускаете все тяжелое и говорите: вам полезно, этому знаку полезно съездить куда-нибудь отдохнуть. Да. И получается один позитив. Ну, я поняла вашу логику. Да, трудно, конечно, написать водолеям в этом году грозит страшная болезнь. Может быть, вы и правы. Это как, не навреди вроде, не напугай тут, да, принцип не напугай. И в этом году, в 24-м, уходит, наконец, Плутон из Козерога полностью, он переходит в Водолей, и уже, так сказать, вопросы мира, сейчас уже встает вопрос о многополярности этого мира. Об мира. этом мы каждый день слышим по телевизору. Вот. Понятно. То есть это уже на слуху, это уже вот оно идет, оно вот. И вот Вронский-то он говорил о том, что, опять же, я к Вронскому возвращаюсь. Вы любимый герой Вронский. Ну вот напиши про него книжку или там что. Я с ним лично не общался, как я могу. Ну, собрать можно материал на исторических фактах. Что он говорил, Вронский? Вот он называл цифру 2025 год. Как что? Как цифру мира? Как возрождение, так сказать, России. Но дело в том, что очень интересные факты исторические. Дело в том, что последний заход Плутона в Водолей, а Водолей же он знак России. Вот, он же был 1777 по 783, если я не ошибаюсь. Поэтому здесь просто нужно дождаться того момента, когда действительно Плутон перейдет окончательно в Водолей, и эра Водолея наконец наступит. В 25-м году? В 24-м. А 25-й это уже... так в этом году уже, наконец? Да. Я про эту эру Водолея слышу уже, я не знаю, с того самого времени, когда мы начали таскаться по семинарам, да, изучать шапочки, облачки и так понимаешь, далее. Все хотят, чтобы вот сейчас и немедленно же все Нет, хорошо я думала, было. что это вообще какая-то дальняя перспектива уже. Оказывается, вот уже... А мы живем вот в этой перспективе. Спасибо вам большое. Много интересного. Хотя, опять же, все-таки вы вот великий дипломат, опять же, очень много позитива. А мне хотелось чего-нибудь прям такого. Но, видимо, от вас я этого не дождусь. Спасибо огромное. У нашего камина были Светлана Февралева, Татьяна Федоровская. Прощаемся. До новой встречи. До свидания.